Дефицит настоящих мужчин – не повод цепляться за уродов. Мне наплевать, что вы обо мне думаете. Я о вас не думаю вообще. Хочешь быть красивой? Помой голову. Женщина, которая не пользуется косметикой, слишком высокого мнения о себе. Если вы хотите иметь то, что никогда не имели, вам придется делать то, что никогда не делали. Нет женщины, которая хотя бы во сне не изменила мужу. У вас не будет второго шанса произвести первое впечатление. Чтобы быть незаменимой, нужно все время меняться. Женщина должна одеваться так, чтобы ее было приятно раздевать. Каждая девушка должна всегда знать две вещи: чего и кого она хочет. Мужчина, способный на поступки, обречен быть любимым. Красивые глаза только у того, кто смотрит на тебя с нежностью. Руки – визитная карточка девушки, шея – ее паспорт, грудь – загранпаспорт. Оденьтесь плохо, и запомнят вашу одежду. Оденьтесь безупречно, и запомнят женщину. Красота нужна нам, чтобы нас любили мужчины, а глупость, чтобы мы любили мужчин. Не выходите замуж за мужчин с кошельком для мелочи. Если ты родился без крыльев, не мешай им расти. Я пью шампанское только по двум поводам: когда влюблена и когда не влюблена. Все в наших руках, поэтому их нельзя опускать. Не всякая женщина рождается красивой, но если она не стала такой к 30 годам, она просто-напросто глупа. Никто не молод после 40 лет, но мы можем быть неотразимыми в любом возрасте. Каждая женщина имеет тот возраст, который заслуживает. Мода проходит, стиль остается. Ваше лицо в 20 лет дано вам природой. Каким оно будет в 50, зависит от вас. Самое лучшее в любви – это заниматься ею. Я создавала одежду для женщин всего мира, а теперь они стремятся ходить раздетыми.